Мама спит. Она устала. Но и я играть не стала. Я волчка не завожу. Я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки. Тихо в комнате пустой. А по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу: я тоже двигаться хочу. Я бы многого хотела. Вслух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела. Я б могла похохотать. Да мало ли я чего хочу. Но мама спит, и я молчу. Луч метнулся по стене, а потом скользнул ко мне. «Ничего», — шепнул он будто, — «посидим и в тишине».